Всем привет! Пишет мне мой подписчик Стас, говорит, а можешь за донат мне песню разобрать Ли Кернагана «This Cowboy Hat»? И говорит, ну там припев классный. Я говорю, ну а кроме припева, ты же смотри, там в куплете он просто разговаривает, это не поется. Он говорит, ну зато припев поется. Я говорю, ну что, тебе только припев разобрать? Он говорит, нет, хочется всю песню. Я, короче, выкрутился, я зацепился за гитару и сыграю на гармошке, ну, что-то похожее то, что играет гитара, получился аккомпанемент, а в припеве получилась мелодия, которую он голосом поет, поэтому под минус я даже не стал писать, не очень хорошо получается, прямо на оригинальную фонограмму запишу, поэтому гармошка нужна будет в ключе А, то есть ля мажорная, а не до, как он просил записать, но на до гармошки у меня не получилось. Если будете под минус разбирать, то можно подвинуть на АЦ гармошку, но у меня не получилось. Мне кажется, так должно интереснее получиться. Вот, там, значит, если будете пытаться это играть, там как бы такие, ну, две части получилось. То есть там, где я громко играю, это там просто там простые ноты, а там, где гитара играет проигрыши, я использую более сложные ноты. Там и овербенд у меня появился, и бендовые нотки появляются. Но вот если это отбросить, если играть простую, ну, основную тему, то будет несложно сыграться. Но мне кажется, что вот мне уже так было бы интереснее сыграть. И в конце я почти снял гитарный соляк, немного, чуть-чуть отличается, но вот почти так же, как сыграла гитара, я это сыграл на губной гармошке. Ну, когда соло есть, чтобы его не сыграть. А гитарное, оно достаточно интересное получилось. Вот, ну, короче, больше нечего рассказывать. This Cowboy Hat, гармошка, ля, поехали. Well, I was sitting in a roadhouse, having a cup to pass the time, swapping rodeo stories with a few old territory friends of mine, when some motorcycle riders started snickering in the back. Well, they were poking fun at my friend's hat. Well, one old boy said, "Hey, Tex, where'd you park your horse?" Well, my friend just turned his hat down low, but they couldn't be. Then one husky fella said, "I think I'll rip that hat right off your head." So when my friend turned round, and this is what he said: "You were out of black tornado across the western sky. You were open old blue dozer and milk it till it's dry. Bulldog the diamond cheetah in his ears down flat. Long before you take this cowboy's hat." Now this old hat has been left alone. You see, it used to be my father's, but last year he passed on. My uncle skinned the red-bellied black that makes up this old hat band. Back in 69, he was killed in Vietnam. The eagle feather was given to me by an old Aboriginal friend of mine. Someone running down somewhere up around that Northern Territory line. And a real special lady gave me this hat pin. But I don't know if I'm ever gonna see her again. If your leather jacket means to you what this old hat means to me, then I guess we understand each other and we'll just let it be. But if you still think it's funny, then you've got my back up against the wall. If you touch my hat, then you're gonna have to fight us all. But right then I noticed a little sadness in that gang leader's eyes. Turned back toward the others and they all just shuffled on outside.
But when my friend turned back towards me, I noticed his hat brim, well, it was turned up in a big old territory grin. Такая песенка получилась, но я вот ничего не придумал другого. Я чувствую, YouTube меня забанит за использование оригинальной фонограммы, но под минус у меня не очень хорошо получалось, вот так хорошо. На этом я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, и для тех, кто досматривает мои видео до конца, напоминаю, что я жду от вас записей на новогоднюю совместную запись. Вот здесь сейчас будет ссылка на видеоролик, который доступен только по ссылке. Жду ваших записей. До конца Нового года присылайте. Всем пока, до скорого, еще увидимся.